У каждого народа свое небо, в каждой мифологии свои солнце и луна, и судьбы светил неисповедимы. Вот и скандинавское небо с тамошними солнцем, соль и луной Мани не исключение. Оказывается, очень уж они были в свое время любопытны и даже местами ленивы. Из-за этого дни и ночи далеко не всегда приходили в срок. И вот старик Один со свойственной ему практичностью придумал для этих светил чудную мотивацию. Забросил им на небо двух чудовищных волков по имени Сколь и Хати, сыновей самого Фенрира. От страшных монстров избавился равно как от Хель с Йормунгандом, и светила получили клыкастые стимулы быстро и четко следовать по своим орбитам. Потому что если не быстро и не четко, то волки вдруг возникают за спинами светил и начинают стремительно их нагонять. И случаются затмения. Как напоминание о том, что случится в конечном итоге, когда братья-волки поглотят светила. Сколь и Хати действительно братья, по доминирующей версии их происхождения отцом обоих является демонический волк Фенрир. Относительно их матери известно лишь то, что она была ведьма. Предполагают, что это могла быть и Ангрбода или Ярнвиндур. Впрочем, в старшей Эдде ее имя не называется. На долю Хати выпало следить за Мани Луной, гнать Мани Луну по небосводу. Потому Хати, чье имя обозначает тот, кто ненавидит, еще называют Манагаром, что переводится как лунный пес или гончая луны. По той причине, что имя Хати в германо-скандинавской мифологии оказывается достаточно распространенным. Волка часто называют по отчеству Храдвитнисон. От такого наименования Фенрира как Храдвитнир, прославленный волк. Мерзостный тролль, похититель солнца – это ясное дело Сколь. Именно ему предназначено судьбой в день Рагнарёка и Одином до того дня гоняться за Арваком Ранни и Альсвидом Быстрый, лошадями скандинавской богини солнца по имени Соль. Само имя Сколь переводится как обман предательства, поэтому по некоторым интерпретациям он предстает не самостоятельным персонажем, а эпитетом или иносказательным наименованием Хейти для Фенрира. Такая версия не представляется состоятельной, так как в речах Гримнира четко говорится, что есть два волка, постоянно преследующих светила. Но все же Сколь и Хати не все время проводят в небесах. Пока Солнце и Луна придерживаются графика, волки остаются на земле и бегают на воле. Но если кто-то из небесных этинов начинает запаздывать, их преследователей выгоняют на небо. Из двух братьев Сколь более спокойный, тихий и молчаливый. Сама погоня за Соль до некоторой степени его забавляет, но подневольный характер этой работы ему не по вкусу. И все-таки он понимает, что по сравнению с отцом ему еще повезло. Хати более общительный, но не постоянный в своих настроениях. Он легко переходит от озорного веселья к угрюмной злости, а заклинания, так часто переносящие его на небо, ненавидит всей душой. Оба волка знают, если придет Рагнарёк, они смогут догнать и убить Соль и Мани и освободиться от чар Одина. И оба с нетерпением ждут этого дня. Но все же все эти построения не выходят за рамки гипотез, как и сама версия о том, что это дети Фенрира. Однако о истории с участием Фенрира в роли отца я все же расскажу. Когда у великого волка Фенрира начались приступы бешенства, он прежде всего побежал туда, где родился. Тюр и другие асы пытались помешать ему вернуться в Железный лес. Но однажды волк все-таки ускользнул из-под надзора и разыскал свою мать Ангрбоду и единоутробных братьев и сестер, волков-оборотней. Что произошло с ним в Железном лесу, неизвестно, но после того, как он покинул родные края во второй раз, теперь уже навсегда, голод и ярость овладели им безраздельно, а одна из обитательниц Ярнвида родила пару волчат, похожих на отца, как две капли воды. По другой версии, матерью этих волчат Хати и Сколь была сама Ангрбода, но правда это или нет, мы, возможно, так никогда и не узнаем. Когда асы сковали Фенрира, Хати и Сколь оказались единственными, кто встал на его защиту. Даже Локи и Ангрбода не стали вмешиваться, понимая, насколько Фенрир опасен. Но его юные сыновья не смогли оставить отца в беде и предприняли безнадежную попытку освободить его от пут. В итоге асы изловили волчат, и Один нашел им полезное применение, о котором вы уже знаете. Обиженные на Одина, волки не угрожали обычным людям, но были они порождением тех же сил, что и чудовищные волки, которые нападали на людей.
Неудивительно, что жители Северной Европы уважали именно силу волков, они на севере особенно крупные и сильные. Но легенды о том, что появляются ужасные создания, похожие на волков, но намного более крупные, появляются слишком часто. Точно такие же легенды есть и у жителей северной части Америки, которая никогда не имела никаких контактов с европейцами. Ужасные волки постоянно путешествуют за своими целями, и они могут действительно проглотить, к примеру, светило ночи. Но тем не менее нельзя не отметить, что такие существа помогают миру и тому, как происходит движение мировых светил. Ведь именно от них постоянно бегут Сулеймани, и благодаря этому они совершают одни и те же движения. Трудно сказать, откуда конкретно появились такие вот создания, еще и они дети, это необычно. Такая информация в скандинавской мифологии является обычно важной. Но об этих волках можно сказать, что они желают погрузить мир в вечную тьму, и у которых ничего не получится. Луна будет поглощена Храдвитниром, псом, который стал прародителем ужасного лунного волка. А свобода и счастье будут подарены волкам только тогда, когда наступит конец мира. На этом все. Думаю, пора оставить Сколи и Хати в покое, пусть выполняет свою рабскую работу, а мы тем временем приступаем к загадке. Ветер судьбы добела раскалился, нет никого, кто от вас бы укрылся. В омуте глаз утопают закаты, мудрость и память, все, чем вы богаты. Долго кружили огромные птицы, пестрых миров рассекая границы. И на исходе вселенского дня в Асгард вернулись, восстав из огня. Мертвую воду нашли в старце теле, воду живую в младенце купели. Жизнь и смерть единая суть, древом одним предначертанный путь. О ком идет речь, делитесь вашими соображениями в комментариях, а я на этом, пожалуй, закончу и просто вас поблагодарю за то, что досмотрели это видео до конца. Спасибо и пока.